Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы будем готовить дрожжевое тесто универсальное, которое подходит для всевозможной сдобы. И ватрушки, и пироги, пирожки, все, что захотите. Для этого нам потребуется 250 мл молока горячего, 100 грамм сахара, 350 грамм муки, 1/2 чайной ложки соли, 1 чайная ложка сухих дрожжей, 2 яйца и 70 грамм маргарина. Маргарин вы можете заменить также сливочным маслом или же просто добавить растительное, если не найдете ни маргарина, ни сливочного масла. Начинаем делать опару. Для опары нам потребуется горячее молоко, ну как горячее, теплое. Но если у вас нет дома молока, если вдруг оказалась сметана, то можете взять сметану и разбавить с кипятком, так как сделала я. Добавляем наши дрожжи. Начинаем перемешивать. Немножко перемешали, добавляем немножко сахара. Венчиком до полного растворения дрожжей в молоке. Ну, в нашем случае сметана с кипятком. Вот образовалась такая пенка. Дрожжи растворились. Вот мы это уже в комочках. Теперь начинаем добавлять немножко муки до консистенции жидкой сметаны. Муку нам нужно будет просеивать, чтобы она дышала. Потом берем. Итак, я закончила делать опару. Ставлю ее в теплое место до образования пенки сверху. Пока подходит наша опара, мы разобьем 2 яйца, чтобы не попало туда ничего с мукой. Одно и второе яичко. Добавим к яйцам сахар, остальную часть соли. Можно перемешать венчиком, но блендером, мне кажется, быстрее. Яички сбились до нужной нам консистенции. Итак, наша опара увеличилась в объеме и пошла пузырьками, как видите. Сейчас мы будем совмещать яички в опару и добавлять туда муку и, соответственно, маргарин. Итак, мы добавляем наши яички. Начинаем перемешивать это потихоньку. Очень хорошо, что яички воздушные, тесто будет подходить очень хорошо. И теперь постепенно будем добавлять муку. Муку также нам нужно будет просеивать. По чуть-чуть. Муку просеем для того, чтобы она дышала. И тесто было у нас воздушным. Мы уже добавили в тесто маргарин, оно вот уже впитало в себя. Сейчас добавляем еще немножко муки и ставим тесто подходить в теплое место минут на 40 час. Итак, вот наше тесто, подошло оно 2 раза. Вот оно такое мягенькое, очень хорошее. Теперь мы его достанем с миски, вымешаем. И наше тесто будет готово для его выпечки. Потихонечку достаем наше тесто. Немножко прилипало, конечно. Она замечательная. Сейчас мы вымешиваем. Это у нас есть немножко муки. И начнем вымешивать тесто внутрь. Вот таким вот образом. Очень хорошая. Вот до такой консистенции. Она мягкая. Вот наше тесто готово. Она мягкая, не липнет к рукам. Вот и все. Наше тесто готово. Выпечка.